как вам втирают дичь в шортсах. 5 интересных фактов о человеке. Первый. При чихании все функции организма останавливаются, даже сердце. Это полный бред, Что вы несете? Что вы такое сочиняете? что сердце останавливается во время чихания. Да, у нас есть такое небольшое ощущение, но сердцебиение – это непрерывный процесс, который происходит циклом за счет электрических импульсов. Еще больше крутого и интересного про биологию вы можете найти у меня в телеграм-канале, ссылка в шапке профиля.